а она была открытой книгой. А он был неграмотным. Ваш мужчина должен выглядеть так, чтобы кроме тебя с ним спать никто не хотел. Между 5-й и 6-й позвони жене домой. Лайкнуть фотку жены в соцсетях теперь тоже считается супружеским долгом. Тяжело быть женщиной, постоянно что-то бесит. Тормоза придумали трусы, а смелые придумали памперсы. Найдена совесть. Потерявшего прошу срочно забрать, а то мешает спать по ночам. Раньше я был нерешителен, теперь я не уверен. Люди, которые пессимистично смотрят на мир, часто посещают угрюмочную. Как бы взяться за ум, не повредив психику? Знаете, чем целеустремленные люди отличаются от целедостигающих? А самка снежного человека – это снежная королева или снежная баба. Если в голову уже ничего не лезет, значит, тараканы перекрыли все лазейки. Знаете, почему жена храпит ночью? Хочет договорить то, что днем не успела.